Так, ну что, всем привет. Оп, оп, оп. Ну что, отдохнули от меня? Я тоже отдохнул в отпуске. Врываемся в работу, и первый же день сразу же капиталка двухстволки. Так, вот она, двухстволочка. Стук у нас в моторе. Вариатор я снял, ничего не изменилось. Так что будем снимать на весуху и этого братка на ремонт. А вот и причина стука. Восьмерки. Шатун закончился. Разобрали колено. Вот такие у нас замечательные вкладыши.